Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Ярослав, и сегодня мы будем играть в Motor World. Так, ошибка системная. Это у всех так происходит, но вот так ничего. Вот крутой пацан. Так. Так, дорогие друзья, тут уже прокачался 10 миллионов. Так. Так, и вот, да нет, вот это вот что хочу. Забирайте свою эту тачку. Так, ого, 2000, какие еще деньги есть. И все. А не, вот. Так, чтобы построить. У меня еще нет такой вот заправки. Давайте построим. Кто идет туда? А вот. Ран. А не ранкает. Кто первый? Перегонки, и вот этот мужик выиграл. Все. Так, дорогие друзья, я вам покажу. Вот взломка. И я вам покажу, сколько у меня тут денег. Не денег, а машину я открыл. Так, вот. У меня их тут очень много. Вот, я еще такого вот не делал. Я хочу попробовать сделать эту. Так. Давайте. Так, давай. Давайте делайте. А нас опять сфоткали. Нас это не интересует. Ого, какой странный корпус установлен. Держи, кончик. У меня вот этих вот тачек очень много. Так. Прикольно, это взломанное, то, что я показывал, взломка. Да, дорогие друзья, если под этим видео наберется 4 лайка, тогда я выпущу это взломку других игр, например, Shadow Fight 2. Да. Так что я в ваших руках, если вы наберете 3 лайка под этим видео. Так, давайте проверяем. Анализируйте и выставляйте тачку на продажу. Так. Прокачали немного, пацаны. Все, тебе хватит так. Глушак установим. И колеса установим. Эта тачка такая прикольная. Так. Ну все. Ой, это синяя тачка. Мой любимый цвет. Вум. То есть надо делать всякие тачки, которые у меня есть. Окей. Давайте
делать вот эту вот тачку. Мои работники с ней справятся очень быстро. Так что тут даже ускорялки не нужно. Вот они уже почти справились с ней. Так, давайте. Так, молодцы. Они очень быстро справляются. Так, дорогие друзья, в следующем видео я сниму из Лего что-то соберу. Например, Beyblade. Очень легкий, похож на Волтроека. Его собирать вот. Очень быстро его можно собрать. Так что за пару минут. Даже за пару минут, а за несколько секунд можно собрать. Так, колеса устанавливаем. Ничего. Это ничего страшного, и это ничего не меняет. Бублик ешь. Доделывать. Так, и все. Все, можно выставлять на продажу. Ура! Так, и вот такая вот тачка. Запомнили какая, да? Вот такая вот. Делаем. Так, эту тачку мы тоже очень быстро делаем. Просто справляемся за несколько секунд. Так, еще какую-то выберем. Я знаю, в чем прикол. Смотрите. Нам надо построить новое здание. Смотрите, сейчас я покажу, в чем прикол. Я еще не строила бесплатное, вот. Короче, не важно. Вот. Free. Финишоп. Вот он и все. В принципе, мы теперь можем купить вот такую вот тачку. Сейчас покажу, какую. Вот такую вот. Так, а ты иди отсюда, вор. Подглядывает за нами, какие у нас там тачки и все такое. Ты иди сюда делать тачку. Так, давайте делайте. Так, и тут. Так, делаем тачку. Делаем очень быстро, потому что скоро закончится видео. Так, кстати, дорогие друзья, я создал плейлист World. Он называется World Motor World. Или World Motor, короче, я забыл. Но я создал свой плейлист. Там, короче... Там, короче, все серии. Даже взломанная серия. Так что вот такие вот дела. Вы сможете найти этот плейлист в названии канала, там где написано плейлисты. Там у меня это плейлист.
Так. Да ты что, его лечишь? Отойдите от него. Он может быть заразным. Так, устанавливаем колеса. Так, и проверяем. И делаем дальше эту тачку. Так, что-то у нас выросло. Все выросло. Да, все выросло. Так, давайте проверяем. Так, супер. И все, можно выставлять тачку. Так, новая тачка. Так. И так, что тут у нас еще есть? Ну что ж, дорогие друзья, всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока.